Всем привет, друзья! В этом видео хочу раз и навсегда поставить точку на очень горячей теме про масло в коробку передач, как заливать, куда и сколько. Очень много комментариев с вопросами было написано под роликами на моем канале, пора уже раскрыть все карты. Для начала для тех, кто опаздывает на поезд. Хочу вас разочаровать или наоборот порадовать. Масло в мопеды Альфа, Дельта и тому подобных заливается только в двигатель. Если сидеть на мопеде, то справа под правой ногой вы увидите заливную горловину. Собственно, большинство должны о ней знать. Каждый когда-то хоть раз менял масло. Соответственно, масло, залитое через данную горловину, смазывает двигатель, а также коробку передач. Сама коробка передач смазывается через масляную ванну двигателя, так как совмещена с ним. Если быть честным, ближайшие, наверное, лет 10 не встречал мопедов Альфы, Дельты или тому подобное, у которых есть отдельная горловина для смазывания коробки передач. Это мерзость. Если вы такие знаете, напишите, пожалуйста, в комментариях, мне будет интересно посмотреть на эти мопеды. Если вы хотите знать мое мнение, что лучше, наверное, это вариант, который сейчас у вас на экранах. Все более упрощено, более эргономично, предельно понятно. Меньше узлов, меньше проблем. Ну а далее давайте детальненько рассмотрим двигатель Special for те, кто до сих пор верит, что заливная горловина для коробки передач есть. Раз уж пошел такой замес, давайте расскажу сразу о двух болтах, которые находятся под двигателем. По ним, кстати, тоже много вопросов. Болт, который находится ближе к кикстартеру и имеет отличительный защитный бортик, является сливной горловиной, с которой мы сливаем отработанное масло. Разумеется, с ванной коробки передач и самого двигателя, совмещенных между собой. По данной теме я снимал уже много роликов, где я менял масло. Там детальненько можете ознакомиться. Ну а болт, который находится правее, ближе к коробке передач, имеет также защитный бортик, только более прямоугольный. И самое главное отличие от сливного, то что он находится под углом, точнее под небольшим наклоном. Вот его трогать не стоит. Там находится гидравлический натяжитель цепи ГРМ. Кстати, оба болта в народе называют пробками. Пробка для слива масла имеет стандартную форму болта, ну а правый же кардинально отличается. Там уже закручен не просто толстый болтик, а целый шток с отверстиями и пружиной. Кому интересно, можете прогуглить и все увидите. Я пока еще его ни разу не откручивал. И вам не советую, если ничего не тревожит. Кстати, по этой теме есть отдельное видео на моем канале. Кому интересно, можете перейти по ссылке в описании или в конце ролика. А также отдельно благодарю каждого, кто подписан на мой канал и ставит лайки. Данными действиями вы нереально помогаете продвигаться каналу и добавляете офигительную мотивацию. Ну что ж, как по кругу мопеда не ходи, в принципе больше мест, куда залить масло, нет. Да, я согласен, куча болтиков. Ты такой думаешь, какой же из них открутить и куда же залить все-таки масло для коробки передач? Ребята, все остальные болты, которые вы видите на двигателе, для чего-то конкретного предназначены, но не для залива масла. В общем и в целом не переживайте, что ваша коробка будет не смазана, вовремя меняйте масло двигателя, меняйте фильтр масляный, заливайте правильное количество масла, и будет в вашей коробке и двигателю счастье, все будет прекрасно работать как часики. Если вам интересно, сколько заливаю масла я и какой марки, можете данные ролики посмотреть на канале. Сейчас пошел слух о том, что продают мопеды, которым в комплекте идет интересный мануальчик, который как бы подходит больше для скутера, а не мопеда. Да? Гандони вони, коротше, гандони. Тем самым вас заводят в заблуждение, особенно если первый мопед, вы в него влюблены и хотите стирать с него пыль, а вам это не дают сделать, поэтому вам приходится искать информацию в интернете. Но ничего, как говорится, лучше немного перебздеть, посмотреть видео, почитать, и вы будете в курсе. Друзья, на этом видео подходит к концу, надеюсь, я раскрыл все карты и вам стало понятно, что масло лить никуда не нужно для коробки передач. Коробка передач совмещена с двигателем. Точнее, масляная ванна, из которой берется масло для смазки, одна на двигателе и коробку передач. Если у вас возникнут какие-то вопросы или интересные темы для следующих роликов, пишите в комментарии. Желаю всем удачи, берегите себя, до новых встреч, пока-пока.